Есть вопросы, Карвей Карсамекович? Слово для выступления предоставляется обращающейся стороне Кадыровой Аджан Алыевне, представителю Мацакова Самата Аскаровича. Спасибо, уважаемый суд. Являясь представителем Мацакова Самата Аскаровича, в то же время я хотела бы сказать, что я тоже являюсь представителем жильцов, в отношении которых вынесено это постановление спорное, и являюсь представителем в административном суде города Бишкек. Я также поддерживаю это ходатайство Самата Мацакова и хочу отметить, что правовую позицию и обоснование по этому вопросу, которое заключается в следующем. В соответствии с пунктом 3 статьи 44 Закона Кыргызской Республики о местной государственной администрации и органах местного самоуправления изданные акты могут быть изменены, дополнены, отменены или признаны утратившими силу. Данное словосочетание предоставляет местному самоуправлению право на отмену ранее принятых постановлений без четких и ясных критериев и условий. Такое положение противоречит частям 1 и 2 статьи 15 Конституции Кыргызской Республики, которые гарантируют неприкосновенность собственности и равное признание и защиту всех форм собственности, включая частную. Более того, данное положение также не соответствует частям 1 и 2 статьи 61 Конституции, которые гарантируют каждому право на судебную защиту его прав и свобод. Использование словосочетания «отменены» в законодательном акте создает юридическую неопределенность и предоставляет возможность ограничения прав собственности без должного судебного контроля. Отсутствие четкого определения условий и процедур отмены ранее принятых постановлений местного самоуправления, которые регулируют право выдачи земельного участка в собственность, создают правовую неопределенность и представляют противоречие Конституции Кыргызской Республики по следующим основаниям. Во-первых, данное право позволяет органам местного самоуправления, в частности мэрии, выносить постановление об отмене ранее вынесенного постановления, несмотря ни на какие обстоятельства, тогда как ранее вынесенное постановление может иметь под собой вопросы лишения или отмены права частной собственности на земельный участок и тому подобное. Кроме этого, в обосновании своей позиции обращаю внимание, что 12 апреля 2024 года было вынесено постановление мэрии города Бишкек о парке имени Мустафы Кемаля Ататюрка, где согласно пункта 2 указанного постановления было принято решение об отмене всех ранее принятых решений, постановлений исполнительных органов местного самоуправления города Бишкек по Октябрьскому району, связанные с выделением земельных участков в собственность и или в пользование физическим и юридическим лицам, расположенных в границах парка, утвержденных постановлением Бишкекской городской государственной администрации за номером 225 от 25 июня 1992 года. Это постановление мэрии города Бишкек демонстрирует, как словосочетание «отменены», вернее, слово «отменены», дающее право местному самоуправлению на отмену ранее принятых и вынесенных постановлений, может использоваться для произвольного лишения граждан их имущества без должного судебного процесса, что противоречит части 2 статьи 15 Конституции Кыргызской Республики. Тогда как согласно части 2 статьи 15 Конституции Кыргызской Республики собственность неприкосновенна. Никто не может быть произвольно лишен своего имущества. Изъятие имущества помимо воли собственника допускается только по решению суда в установленном законном порядке. Таким образом, положение, позволяющее отмену актов без четкого определенного правового основания и процедуры, нарушает принцип неприкосновенности собственности и создает риск произвольного лишения имущества без судебного решения, что противоречит Конституции. Во-вторых, согласно части 1 статьи 15 Конституции, в Кыргызской Республике в равной степени признается и защищается и частная, и государственная, и муниципальная, и иные формы собственности. Указанное конституционное требование говорит о том, что в Кыргызской Республике в равной степени признаются и защищаются все виды собственности. При этом словосочетание названного закона противоречит части 1 статьи 15 Конституции ввиду того, что частная собственность не может быть в равной степени защищена, так как указанное словосочетание, указанное слово позволяет органу местного самоуправления возможность преимущественно защищать интересы муниципальной собственности, игнорируя права и интересы собственника.
что является противоречащим Конституции и нарушающим права граждан на признание и защиту своей частной собственности наравне с государственной и муниципальной собственностью. В-третьих, согласно части 1 статьи 61 Конституции, определено, что каждому гарантируется судебная защита его прав и свобод, предусмотренных Конституцией, законами, международными договорами, участницей которых является Кыргызская республика, общепризнанными принципами и нормами международного права. Часть 2 этой же статьи Конституции гласит, что каждый вправе защищать свои права и свободы, а также обеспечивать восстановление нарушенных прав всеми доступными способами, не запрещенными законом. Резюмируя изложенное, к нашему случаю обращаю внимание, что указанное словосочетание слова «отменены» противоречит части 1 и 2 статьи 61 Конституции Кыргызской Республики ввиду того, что лишают права собственности без права на обращение в суд за защитой своих прав и интересов. Тогда как вышеуказанное конституционное право граждан на судебную защиту гласит о том, что каждому гарантируется право на судебную защиту его прав и свобод, включая право на собственность. Таким образом, указанное словосочетание «отменены» пункта 3 статьи 44 названного закона, дающие право местному самоуправлению отменять ранее принятые постановления, противоречат части 1, 2 статьи 15 и части 1, 2 статьи 61 Конституции Кыргызской Республики ввиду того, что органы местного самоуправления, мэр, мэрия вправе без судебного решения лишить права собственности граждан, тогда как согласно Конституции Кыргызской Республики собственность неприкосновенна, изъятие собственности может быть только на основании судебного решения, а также указанное словосочетание нарушения Конституции позволяет органам местного самоуправления преимущественно защищать интересы муниципальной собственности, игнорируя права и интересы граждан на частную собственность. Еще хотелось бы отметить, что изучив материалы, предоставленные, возражения сторон, где указывается о том, что идет ссылка на закон об основах административной деятельности и административных процедурах. Я об этом могу сейчас говорить или это нужно после выступления? Могу, да? Я хотела бы отметить, что согласно статье 56 закона Кыргызской Республики об административной деятельности и административных процедурах действительно часть 5 гласит: незаконные административные акты могут быть отменены в любое время. Однако, согласно статье 57 этого же закона, имеются иные положения отмены административных актов государственных органов. И вот в иных положениях, часть 3, по-моему, там указано, что если отмена административного акта повлечет изъятие имущества, то в данном случае это изъятие производится не иначе, как по решению суда. В самом законе оспариваемая норма, которую мы сейчас оспариваем, закон об ОМСУ, там я не нашла отсылку к закону об административных процедурах. Соответственно, я заранее, забегая вперед, хочу отметить вот это, уважаемый суд, уважаемые участники, что ссылка на закон об основах административной деятельности и административных процедурах, на мой взгляд, она неуместна. И на основании вышеизложенного, руководствуясь статьей 61, частями 2-3 статьи 97 Конституции Кыргызской Республики, принятой референдумом Кыргызской Республики от 11 апреля 2021 года, пунктом 1 части 2 статьи 17, пунктом 1 части 1 частью 2 статьи 19, статьей 21 Конституционного закона Кыргызской Республики о Конституционном суде Кыргызской Республики, прошу признать неконституционным и противоречащим части 1.2 статьи 15, части 1.2 статьи 61 Конституции Кыргызской Республики, словосочетание, выраженное словами «отменены», пункта 3 статьи 44 Закона Кыргызской Республики о местной государственной администрации и органах местного самоуправления в той мере, которая отменяет право граждан на защиту частной собственности. У вас все? Да.